утро на Елисее. Храп – причина недосыпа многих людей. Для Галины и Валерия Зыряновых эта проблема стала актуальна лишь несколько последних лет. Муж Галины иногда становится невольным генератором шума. Критических проблем это не создает. Вместо беруш есть другой способ бороться с недугом. Особенно, когда вот я сама не сплю, там бессонница или что-то, то это, конечно, мешает, раздражает слегка. Я его так ногой немножко ткну, любя, так вот, или он повернется на бок, и все вроде как. Главное мне уснуть. Главное первое уснуть, а потом храпи сколько хочешь. Валерий сам знает, что такое спать, когда недалеко могут шуметь. В армии слышал целую симфонию из храпа. Поэтому во время сна создает себе комфортные условия, чтобы избежать этой проблемы. Ну, чтобы у тебя плечи все не лежало на подушках, на подушке, шея где-то вот здесь, вот, чтобы не было вот этого перелома в шее, да, кровообращения было. По словам специалистов, неправильная гигиена сна – это одна из причин храпа. Сюда же можно отнести избыточный вес, вредные привычки, ну и более серьезные проблемы. Например, если ночью человек храпит и у него периодически пропадает дыхание, это может быть предвестником синдрома обструктивного апноэ сна, с чем нужно срочно бежать к врачу. Если же вам мешает только звук, то здесь тоже есть ряд решений. Спреи и различные народные препараты, они будут способствовать увлажнению слизистых оболочек и тем самым способствовать тому, чтобы звуковой феномен он менее выражался. Также на сегодняшний день существует физиотерапевтический прибор, который способствует, опять же, усилению тонуса мышц мягкого неба. Храп человека может достигать 100 дБ. Столько же шума издает отбойный молоток. И если вы думаете, что никто в вашей семье не храпит, вполне возможно, что помехой крепкому сну являетесь вы. Ведь более 30% нашей планеты страдает этим недугом. По статистике, мужчины чаще страдают храпом, чем женщины. Но с возрастом все это нивелируется, и ближе к 60 годам процент уравнивается. Полезные советы. Не будите спящего человека. Не мучайте себя. Не ведитесь на провокации. Подстройтесь и получайте удовольствие. Давайте подведем итог. Этот недуг не только дискомфорт для окружающих, но также и потенциальная опасность. Поэтому, если кто-то из ваших близких, так же, как и я, входит в клуб «Храпык», будьте с ними внимательнее и проявите терпение.